Всем привет! Представляю вашему вниманию видеообзор своей новой работы. Это светильник из Азолона в виде цветка георгина. Вот так вот он выглядит вблизи. Он у меня еще не закончен. Здесь еще будет 1 или 2 ряда лепестков. Видно, что в основании у него пластиковый плафон. Диаметр у него 15 сантиметров. Покупаю я такие плафоны в магазине Leroy Merlin по 65 рублей. В этот раз я решила сделать светильник в желтой цветовой гамме. В основании у меня будет вот такой желтый пластиковый горшок. Стебель будет желтого цвета, листья желтого цвета, сам цветок желтого цвета. Но все-таки для лучшей пропускной способности света решила серединку сделать белой, так как белый изолон лучше всего пропускает свет. И затонировала верхние краешки лепесточков вот такой желтой колеровочной пастой. Наношу я ее с помощью сухой такой тряпичной салфетки. Легкими движениями, быстро наносится, быстро сохнет и не смывается. В основании, значит, у меня будет вот такой керамический горшок. В прошлом видео я показывала, где приобретала, в магазине Симоленд. Называется Кашпо Шар пузыри. Объем у него 1,4 литра. Вот еще ни разу такой не покупала горшок этой фирмы. Девочки многие жалуются, что горшки керамические часто трескаются от того, когда наливаешь туда гипсовый раствор. Надеюсь, этот горшок не лопнет. У меня еще ни разу не было такого опыта, чтобы горшок лопнул. Надеюсь, этот не лопнет. Делаю я свой цветок по мастер-классу мастерицы в ютубе. Ее зовут Лена 1986. Сделаю ссылку на ее канал. Это у нее бесплатный мастер-класс от этого георгина, но у нее это настенный светильник. У нее нет основания, нет горшка, там нет стебля, нет листьев, только один цветок. Рассказывается, как делается. Более подробно вы можете у нее посмотреть, как бы смысла я не вижу там снова это показывать, как там формируются лепестки, как их приклеивают. В общем, расскажу вкратце, подробно можете у нее посмотреть на канале. В общем, для формирования этих лепестков требуется вот такой станок. Это металлопластиковая труба, вставлена, загнута и вставлена в деревянную вот такую досочку. Муж мне изготовил. Вот. Потом, значит, лепестки нужны 2 размеров. Я вот себе для удобства делала шаблоны, потому как я люблю, большую часть работ делаю по шаблону, потому как люблю вырезать резаком. Накладываешь шаблон и режешь, можно даже 2-3 лепестка в раз прорезать. Как бы ножницы не всегда так берут столько лепестков за раз. Поэтому я делаю шаблоны. Вот я себе сделала, могу вам тоже в помощь отсканировать их и прикрепить под видео. Также у Лены нет там листьев в мастер-классе. Вот я себе сделала такие шаблоны листьев. Тоже вам для удобства могу их также прикрепить, если кому-то понадобится. В принципе, я когда смотрела в интернете, очень много видов георгинов, также их листьев. Разные бывают листья. Я выбрала такие более живописные, узорчатые. В общем, сделала их. И когда стала вырезать, то не совсем такая форма у меня получалась. Как бы тяжело вырезать, изолон довольно-таки толстенький. Поэтому более фантазийные такие получились у меня. В общем, думаю, тоже неплохо. Так, я не сказала, изолон у меня белый 2-миллиметровый, желтый 3 миллиметра толщиной, 3-миллиметровый. Вот. Маленьких лепесточков беленьких у меня получилось 30 штук. Больших у меня вот здесь уже ушло 50. И осталось у меня еще 18 штучек. Посмотрим, сколько там мне еще понадобится. Все на глаз примеряю. Поэтому тоже в зависимости от вашего размера, от вашей фантазии, количество может варьироваться. Так, в этот раз я приобрела вот такой электрический шнур. Он с такой вот штучкой. Для того, чтобы регулировать подачу света.
Ну, соответственно, и лампочка нужна специальная, которая как бы это может выполнить эти функции. Поэтому вот сейчас вам продемонстрирую, как это все горит. Вот такая штучка, тут крутить ее нужно. Зажигается лампа, вот она, ярче можно сделать. И потом немножко приглушать свет. Ой, когда я резко сделаю, видимо, оно все тише, тише делается. Вот решила использовать с таким эффектом. Посмотрим, что получится. Так, дальше. Хочу вам показать, такой сделала набросок в карандаше для наглядности, как все-таки, ну, может кто-то еще не понял, как формировать все-таки стебель и вот это все крепить, все эти составные части. Вот это вот я тут изобразила плафон сам пластиковый, на него, значит, формируются листья, лепестки цветка, либо розы, там, либо георгина, либо пиона, там, ну, всякие, в общем, фантазийные цветки уже. Цветы уже делают девочки. Вот. Дальше у нас идет вот это основание, как это все в комплекте продается, вот этот вот плафон, и у него есть основание пластиковое. Вот оно у меня уже отрезано, оно более большое размером. Нижняя часть, я ее срезаю. Кто-то, девочки, есть и не срезают, по-другому там крепят все. Кто-то срезает. В общем, я срезаю. Вот это эта часть. Дальше у нас идет вот такой переходник для пластиковых труб. Здесь у него внизу диаметр 2 сантиметра, вверху 4. Вот он прикрепляется к этой штучке. Дальше прикрепляется труба. В моем случае это 2-сантиметровый диаметр трубы металлопластиковая. Здесь она уже попадает в горшок. В горшке вот такой уголочек тоже для пластиковых труб, в который она вставляется. И здесь крепится, ну, другой тоже кусочек такой же трубы. Здесь делается в горшке отверстие, чтобы выпустить провод электрический. Вилка и кнопочка. Значит, сейчас ну, здесь можно при желании крепить листья. Листья я прикрепляю путем просверливания дырочки в металлопластиковой трубе и вставляю туда проволоку листьев. Ну и вот это, соответственно, вся система закрывается чашелистиками. Вот такая схемка. А здесь я изобразила небольшую модель этой всей конструкции. Сейчас покажу, как это все крепится. Ну, представим, что вот это ствол. Здесь он у меня маленький, обрезанный. Вообще он будет побольше. Значит, сюда прикрепляется сам цветок. Вот так прикручивается, да? Я сейчас не буду прикручивать. Вот это значит, тут срезается, как я сказала. В прошлый раз, когда я светильник розу делала, я срезала разогретым ножом. В принципе, ничего сложного, можно отрезать, и не так много времени на это тратится. В этот раз я попросила мужа, он отрезал болгаркой. Все ровненько отрезалось. Конечно, это быстрее способ, но надо привлекать мужскую силу. Вот этот переходник мы крепим. Девочки тоже многие жалуются, что если просто приклеить на горячий клей, то это, ну, были такие случаи, что отклеивалось и отваливался цветок. У меня муж вот здесь уже есть готовое отверстие в этой штуке. Вот здесь у меня муж еще просверливает отверстие. Вот в этом месте, и скрепляет вот здесь хомутами, ну, обычными нашими пластиковыми хомутами. И потом уже все проклеивается сильно-сильно горячим клеем. И у нас пока не было случаев, чтобы это все отвалилось. Дальше, следующий у нас этап. Здесь вставляется металлопластиковая труба. Ну вот убедилась на собственном опыте, что разные производители, разные диаметры, хотя заявлено 2 сантиметра, и тут 2 сантиметра, но когда-то вставляется, когда-то не вставляется. В общем, как мы выходим из этого положения? Либо у меня муж пытался рассверливать вот это место, пошире чуть-чуть делать, либо просто надрезает вот здесь и чуть-чуть сдавливает вот этот диаметр.
и он туда легко входит. Ну и, соответственно, все заклеиваем горячим клеем. Дальше вот эта часть, которая уже в самом горшке, также сюда вклеивается клеем. Здесь еще муж для надежности так вот скотчем обматывает. Здесь вставляется другая уже трубка. Ну, также обрабатывается, чтобы не было отверстий, чтобы раствор гипсовый не проник внутрь. Потому как сюда будет вставляться электрический шнур, провод. Ну и чтобы его можно было там отремонтировать, вытащить там, чтобы он в гипсовом растворе никак не загипсовался. Вот. В этот раз я решила стебель декорировать вот такой термоусадкой. Приобрела в магазине термоусадку. Вот у нее диаметр 20 миллиметров на 10 миллиметров чего-то. Ну, в общем, непонятно. Ну, как раз у меня вот эта труба 2-сантиметрового диаметра как раз сюда входит. Чуть-чуть есть зазор. И когда подуешь горячим воздухом, то она плотно обнимет вот эту вот трубу. И, соответственно, все будет красиво. Ну и говорят, что ее можно сверху красить, и краска с нее не облазит, как с трубы. С трубы она очень легко облазит. Потом я использую для формирования листьев вот такую проволоку. Покупаю я ее в магазине Leonardo. Вот я остановилась на таком диаметре 1,2 миллиметра. Пробовала купить, как-то не было такого диаметра, купила потоньше. Мне не понравилось, потому как листья плохо держат форму. Мягче проволока, плохо держит форму. В общем, я остановилась вот на таком диаметре. Мне кажется, надежнее такая проволока. Так, ну и вот у меня есть тоже такая термоусадка желтого цвета, уже тоненькая, тоненький диаметр. Это для того, чтобы потом, когда я уже листья на проволоку приклею, обработать вот эту проволоку вот этой термоусадкой. Ну, на этом все. Всем спасибо за внимание. Пока-пока.